Всем привет, привет. Что-то у меня какой-то кашель такой не сильный. Вот, нос заложен и горло побаливает чуть-чуть. Надеюсь, это все не из-за того, что я, как вам сказала, имела контакт с заболевшей ковидом. Что нас еще тогда с девчонками в отделении это возмутило в палате, что получилось как? Я же вам показывала ролики, что из-за храпа я спала на диванчике. Получилось как? Мне сделали операцию в четверг. В пятницу утром, а, это значит, подождите, мне сделали операцию в четверг. Вот. Сейчас я вспомню события всей катавасии. Она вот уходила, я не помню, с четверга на пятницу уже в коридорчик, типа, что ей спать плохо. Или она уходила с пятницы нет, она с пятницы на субботу уходила. И в субботу ее забирают из нашей палаты. И она всем нам говорит, что ее забирают, переводят, потому что она попросила, потому что ей мешает, она не может в нашей палате спать. А на самом деле ее забирали уже в изолятор. И мы в субботу от нее так и не услышали. Не то, что я ее виню, то, что она там была больная. Нет, ни в коем случае. Но ты, если знала, мы бы в масках ходили, меньше бы контактировали с другими бы этими пациентами, меньше бы выходили бы куда там в коридор или еще и маски одевали бы. Короче, вот такая ситуевина. И мы только в понедельник случайно узнали от врача другого, не лечащего. Вот, сейчас у меня насморк. Так, надо проверить, пахнет ли мне или не пахнет. Вот, запахи есть, нету. Ну, я не думаю, что, я надеюсь, что все будет хорошо. Вот, на самом деле я не заболею. Все будет отлично. Но все равно сейчас 14 дней я просижу. Мне 14 только в женскую. Вот. Я 14 дней просижу на самоизоляции. Нафиг надо. У меня анемия, ослабленный иммунитет. Я, во-первых, могу где-нибудь что-нибудь подцепить, а во-вторых, сама неизвестно. Насчет того, что возьмут ли у меня кто-то мазок, приедет, нет. Нам только сказали, что в Роспотребнадзор ваши данные переданы. Мне еще никто с Роспотребнадзора не звонил. Никто не звонил, что сейчас возьмет там какой-нибудь мазок. Ничего, потому что настолько, видимо, больных много и настолько все это запарно, что вот я сама решила и сама села на самоизоляцию. Другая девчонка, которая со мной в палате лежала, она куда-то там поехала в Питер по своим делам. Так что у каждого свое, своя реакция. Вот, я лучше посижу, вот, у меня тем более есть возможность. Вот так вот. Вот, а сейчас мы делаем морсик себе вот с клюквой этой, которую я перетерла. Вот, я Диме тоже его навела. Вот, будем пить морсики. Вот, витаминчики будут. Потом еще сделаем, в прошлом году я показывала, мы делали такую лимонно-чесночную зимбуру. Лимон с чесноком перетираешь в блендере, вот, и и потом водой заливаешь, и вот эту настойку пьешь. Она должна 3 дня там простоять. Вот, у меня рецепт где-то был на канале. Вот, тоже очень хорошо иммунитет поднимает. Тоже потом сделаю. Так что будем народными средствами поддерживать свой организм. Вот. Вот так вот. Кстати, выставила это блюдо одно в Инстаграме, как нас кормили в больнице. Мне написали, это же не отель 5 звезд, все нормально, это дома уже, погуще, да получше. Не, я все понимаю, просто это гинекологическое отделение. У меня, например, анемия.
А девчонки со мной в палате лежали, они вообще на сохранение. Я понимаю, что, в принципе, им должны, наверное, привозить из дома. Но есть ситуации, когда там с области, например, девчонка, или еще, я считаю, что все равно и витамины должны быть. Нам фрукты, нам вот за 4 дня один раз яблоко только дали. Вот, я все равно считаю, что должны кормить намного лучше. Вот, мы больные, нам нужно поддерживать здоровье, нам нужно поднимать и гемоглобин, и все что угодно. Не знаю. Вот, я считаю, что все равно кормить в больницах должны нормально. Ну, это я то, что считаю, это понятно. А как на самом деле, все знают, что в больницах кормят херово. Это естественно. Но просто я считаю, что в гинекологии, особенно в гинекологии, где лежат на сохранении девчонки, им нужны витаминчики, усиленное питание. Это вот мое мнение. Навожу морсика у нас теперь. Клюквенный морсик. Дима с собой на работу берет. Конечно, долго у нас тогда вот эти баночки с клюквой не продержатся. Но я считаю, что это пару баночек отложу, вдруг заболеем. А так пить витамины побольше, жидкости сейчас надо, так что вот нормально. Так, у меня появился насморк, заложенность носа. И я буду сейчас проверять вкусовые качества лимончиком. Чувствую. И теперь запах. Для запаха я взяла что-то поприятней. Духи. Сейчас. Все чувствую, все нормально, все обойдется, все будет хорошо. Я точно не заболею коронавирусом. Я в этом уверена. Все будет хорошо. Вот у нас на улице немного снега. Ну так, снег есть, но немного. Сегодня Дима первый день после отпуска пошел на работу. 3 недели отдыхал. Вот. Я хочу, у меня такие планы. Я хочу до 14 сейчас дождаться, 14 сходить к гинекологу, гистологию, узнать, что там у меня было, что у меня там было такое. Я уверена, что все будет хорошо, все нормально, лечение пропишут какое-нибудь, и буду раз в месяц приходить наблюдаться к гинекологу. И хочу, так как у нас уже началась полярная ночь, это у нас, считай, вот час, ну, пару часов, это у нас на улице более-менее светло сейчас, потому что 11 час. Вот, а так у нас официально со 2 декабря началась полярная ночь, и будет она длиться до 11 января. В прошлом году у меня даже есть ролик, я ходила с Ленком на встречу первого солнца. И надеюсь, у меня и в следующем году получится, но если не отменят из-за коронавируса встречу, потому что скопление народа. И вот я хочу 14 числа сходить к врачу, узнать, что все хорошо, лечение пропишут, я буду лечиться, потому что есть подозрение на эндометриоз, если правильно я говорю, но может быть ну, это серьезная штука, если ее запускать, поэтому мы посмотрим. У меня, кстати, после чистки стала поясница намного, вообще не болит поясница, так что это могло быть и связано еще и по-женски. И вот я хочу 14 числа, 14 числа хочу после этого поехать, потом Дима будет выходной, и поездить по городу, поснимать новогодние все украшения, потому что очень много красивых всяких инсталляций. Вот я это люблю, тем более, и поукрашать. Так что вот такие у меня планы. Вот, и, наверное, после 15-го уже выйду на работу. Ну, вот такое. Всем еще раз привет. Я хочу в своем блоге в этом рассказать ужасную историю, до чего доводят уже в интернете эти стримы и все остальное.
Кто знает, в интернете, на Ютубе, на еще многих площадках проходят стримы. Там сидят стримеры, ну, обычные блогеры, люди, и что-то рассказывают, либо поднимают какие-то темы, либо играют, им донатят. Но то, что произошло на днях, это просто кошмар. Есть такая часть стримов, как трэш-стримы. Это ужасно. Там плюют в рот матери. Это там творится кошмар. Это все разные люди. И вот один из таких представителей трэш-стримов, я не понимаю, почему их не блокируют и ничего не делают. Он, значит, на своих стримах избивал женщин. Вот. И вот он выгнал беременную девушку свою, с которой жил год с чем-то, в одном лифчике и в трусах на балкон незастекленный. Вот. Там был мороз. Вот. Он ее продержал несколько часов, и она умерла просто на этом стриме. И этот стрим, он в течение стрима потом обнаружил, что она уже не живая, вызвал медиков, это тоже все транслировалось. И когда уже приехала милиция, то стрим прекратился. Вот, я постараюсь какие-то части вам вставить, ну, не ужасные части, я имею в виду, а как приехала медики и что сказали. Я еще раз говорю, что я против домашнего насилия. Домашнее насилие может быть и физическое, и моральное. Это ужасно, надо отстаивать свои права, не позволять с собой так обращаться. И в любом случае, если у кого есть дети, смотрите, пожалуйста, какой контент они смотрят, потому что на этом контенте его не блокировали, даже не было 18+, хотя там в реальности творилось ужасно. Там и избивали, и душили, и все, что хочешь, делали, типа по приколу. Вот такая вот история. К сожалению, такое рядом. Сейчас подруга тоже прислала. Вчера популярный блогер Станислав Решетников на прямом эфире с трупом своей девушки на заднем фоне. Видеотрансляция длилась несколько часов, и в начале Валентина была жива. Однако Стас выгнал девушку на мороз. Через несколько часов блогер занес днем в дом уже холодное тело. По предварительной информации, девушка скончалась от предохлаждения. И она была беременна, и сегодня будет прямой эфир, ну, с Малаховым, ну, хотя бы посмотреть, что и как, посадят, не посадят, потому что про это ничего не слышно. Кто смотрел сериал «Черное зеркало», мне кажется, у нас уже, ну, как сказать, посмотрите этот сериал, потому что у нас уже такое ощущение, что «Черное зеркало» просто в реальности. Это просто какой-то кошмар и жесть. Сейчас показываю. Вот я вам отрывок стрима показываю этого. Он ее с улицы затащил в бойлерную. Вот. Ты живая? Это на стриме идет. В прямом эфире. Валя. Валя. Бля, ребят, мне кажется, она мертвая. Смотрите, он ее тянет. Валя, Валя, Валя. Валя. Валя, ты живая? Блядь, надо скорую помощь вызывать, мне кажется. Смотрите, он ее тянул, представляете?